Уважаемые коллеги, я бы хотел поговорить о технологии, которая используется, наверное, уже больше 2 десятилетий. Это автоматическое поддержание концентрации кислорода и концентрации ингаляционной анестетика в конце выдоха. Ну, в общем-то, технологию уже освоили многие производители, широко используется. Но мне кажется, в нашей стране все-таки еще она недостаточно используется. И в основном, как бы, мое сообщение направлено тем, кто еще, наверное, не сталкивался с подобной технологией в рутинной клинической практике. Ну, что такое, в данном случае симпозиум по поддержке производителя и на оборудование этого производителя? Эта опция называется Entitled Control. По сути, это опция, которая предназначена для того, аппарат автоматически поддерживает целевую концентрацию кислорода и концентрацию ингаляционной анестетика автоматически в течение всей анестезии. Как обычно мы управляем традиционным способом при проведении анестезии, достигаем наши целевые значения. То есть мы постоянно, безусловно, современную ингаляционную анестезию, тем более низкопоточную, невозможно проводить без мониторинга газового состава на вдохе и на выдохе, где мы определяем кислород и концентрацию анестетика. И мы имеем информацию о фракции, инспираторной фракции этих газов, и также мы имеем информацию об экспираторной фракции этих газов. Имея эту информацию, мы регулируем поток свежей смеси и концентрацию анестетика. Эти вещи взаимосвязаны. Почему? Потому что, изменяя поток, изменяя концентрацию, мы увеличиваем общее количество поступаемого концентрации анестетика в организм и изменяем также поток кислорода. Безусловно, потребление ингаляционной анестетика, оно постоянно меняется. Поэтому для того, чтобы, скажем, мы определяем мак анестетика, собираемся работать с этой величиной, нам постоянно есть необходимость изменять либо поток, либо концентрацию анестетика в свежей смеси, чтобы выйти уже на целевые значения концентрации анестетика и кислорода на выдохе. Ну, в данном случае кривая отображает, что изменения достаточно выраженных. С этим связано большое количество вмешательств, новых установок, чтобы поддержать именно заданную целевую концентрацию. Хорошо, ситуацию описывает известная программа Газменов, в которой мы часто учимся, чтобы понять, как происходит потребление ингаляционной анестетики. Кроме того, много различных событий, о чем частично упомянул Сан Саныч, что также меняется концентрация анестетика, в частности, снижение сердечного выброса. При резком снижении выброса, мало того, что так меняется давление, плюс еще у нас резко может измениться концентрация анестетика на выдохе, или произойти его увеличение. Ну и отсюда усугубится проблема. Поэтому мы должны осуществлять мониторинг и обеспечить быстрый контроль, быструю коррекцию ситуации, чтобы выправить подаваемую концентрацию анестетика. Собственно, в общем, проблема понятна, поэтому инженеры нам предложили другой вариант событий. То есть, поскольку у нас есть уже мониторинг газового состава, то есть мы постоянно имеем информацию о инспираторной фракции, экспираторной фракции. Информация поступает в компьютер, который находится в составе наркозно-дыхательной станции, и обеспечивается автоматическая регулировка потока свежей смеси и концентрации анестетика. Тем самым аппарат постоянно получает информацию о составе газовой смеси, которая поступает от пациента, и проводит мгновенно эту коррекцию. Для того, чтобы обеспечить, конечно, нужна именно программное обеспечение, чтобы осуществить обратную связь четко установить. Кроме того, нужны, конечно, определенные инструментальные опции, чтобы обеспечить такую регулировку. Ну, 3 составляющих. Это электронный смеситель. Вы знаете, в общем, даже тех аппаратов, которых уже и нет, это опция Entitled Control. Электронный смеситель все чаще и чаще появляется. По сути, у нас ортометрический дозиметр уже уходит с клинической практики. Может, кому-то жалко, действительно хорошая штука была. Но все чаще мы пользуемся именно электронным смесителем. Это веяние современности, то есть они обеспечивают, конечно, гораздо более точную концентрацию газов в подаваемой смеси. Ну, это, конечно, обязательно элемент, который нам нужен, чтобы обеспечить работу entitled контроля. Кроме того, естественно, нам нужен специальный испаритель, который может управляться электронно. В данном случае, с учетом того производителя, который мы представляем, это L1.
которая обеспечит, программа осуществляет коррекцию, ну и осуществляет изменение концентрации на статику. То есть есть данные электронные испарители для всех, по сути, газов, и возможность опции поэтому позволяет работать при использовании любого ингаляционного анестетика. Ну и третьим обязательным моментом нужен, конечно, обязательно мониторинг, как мы уже говорили. В принципе, ингаляционная анестезия малопоточный, без него, в общем-то, проводить не следует. Но и в данной связи должна быть электронная связь между компьютером и той информацией, которую мы получаем в отношении газов, а именно кислородная ингаляционная анестетика на вдохе и на выдохе. Только тогда возможно обеспечить точную регулировку газовой смеси. Как это происходит, ну, частично можно понять по этому слайду. То есть, он, конечно, не любим графики сложные, но тут просто временные характеры, что через 100 миллисекунд это время отклика системы на изменение концентрации анестетика. Через 200 миллисекунд происходит стабилизация состояния. Понятно, что для один из коллег так быстро никто у нас на изменение концентрации анестетика не реагирует. Конечно, безусловно, по этой причине машина имеет вполне такие объективные преимущества. То есть она этим постоянно занимается, обеспечит быструю, надежную коррекцию подавания смеси, чтобы достичь желаемых целевых концентраций анестетика и кислорода в выдыхаемом газе. Ну, как это выглядит на практике, это вот из инструкции еще АЕСИС 1. То есть управление очень простое, интуитивно понятно. То есть мы после того, как выполнили интубацию трахеи, как правило, у нас появляется цель, мы хотим использовать ингаляционную анестезию и перейти к целевому концентрации анестетика кислорода. Выставляем опцию, включаем. Прошу прощения, плохое. Мы выставляем, включаем опцию, выставляем целевую концентрацию, в данном случае анестетика, выставляем скорость потока, в данном случае минимальная, здесь почти объемных процентов инструкции было, и выставляем целевое значение фракции кислорода на выдохе. Ну и запускаем. И машина сама начинает как бы решать эти проблемы. Ну, вот диапазон этих значений, которые можно установить, представлены на слайде. Позвольте подробно не останавливаться. Ну и вот 3 варианта событий. Вот попытаюсь запустить сейчас видео. Ну вот первое событие, да, мы включаем видео и видим, что мы набрали целевое, сейчас оператор выбирает целевое значение севарана. Вот первый слайд. Да. Оператор включает опцию Entitle Control, выбирает целевое значение, вот, исходя из возраста пациента, ну, и других каких-то факторов, целевое значение анестетика, это сейчас в данном случае момент происходит. Выбираем фракцию кислорода, в данном случае на выдохе она приблизительно 35%, приблизительно так и рекомендует, чтобы, мы знаем, что мы пытаемся избежать и гипоксемии, и гипероксии, поэтому вот как бы усредненное значение рекомендуем приблизительно 35% на выдохе. И выставляем скорость потока. Здесь почему-то, поскольку используется варан, выставили 2 литра в минуту. Чтобы не задерживать внимание, вот, собственно, это все необходимые действия, которые мы должны сделать. Ну, и вот показаны электронные такие столбики, нам показывают, каким образом меняется поток газа и меняется концентрация. Верхний столбик — это количество анестетика, которое в данном случае идет пациенту. Там расчет миллилитров в час, величина относительно, мне кажется, немножко сложновато. Но мы видим поток, в данном случае около 6 литров в минуту. Второй вариант событий — это выведение из анестезии. Выведение анестезии, ну пусть так будет. То есть, если мы как бы решаем, что нам пора заканчивать проведение ингаляционной анестезии, мы выключаем подачу анестетика, включаем опцию продувку, да, и происходит элиминация анестетика из дыхательного контура. Ну, фракцию кислорода мы в данном случае не меняли. Я забыл сказать, да, здесь, конечно, мы сразу обращаем внимание на опцию кислорода и концентрацию газа на вдохе и на выдохе. В данном случае это нижний квадрат, то есть она стремительно сейчас снижается за счет большого потока продувки. Ну и третий слайд, то есть можно использовать не только воздушную кислородную смесь, можно использовать также закись азота в составе ингаляционной анестезии, комбинации, позволяет нам экономить на анестетике, еще какие-то преимущества дает. Хотя вопрос спорный, не об этом сейчас. И мы включаем как бы все то же самое. Сейчас включится опция. Мы выбираем закись. Идет, не буду задерживаться. То есть мы то же самое выбираем опционально, когда включаем Entitle Control, мы выбираем еще использование закиси азота. Выбираем фракцию кислорода. Машина автоматически, конечно, не ориентирует на фракцию кислорода в подаваемой смеси. Вторично уже будет, конечно, концентрация азота. Ну и одновременно машина идет к целевому значению
ангуляционного анестетика. Концентрацию ангуляционного анестетика мы видим на нижнем квадрате, чуть выше мы видим фракцию кислорода в дыхательном СМС, каким образом пациент достигает этой целевой фракции. То есть, ну и какие преимущества дает теория, кроме того, что это удобно. Ну, простите, пожалуйста, банальное сравнение всегда напрасно, что лучше ручная коробка автомат или автомат. То есть, ну, здесь очень близка, конечно, эта ситуация. Но, тем не менее, многие коллеги попытались объективизировать все-таки, чем лучше вот такая опция с точки зрения каких-то объективных показателей. Ну, первое, конечно, это скорость достижения. Ну, целевым вопросом является, то есть, широко обсуждаем, что как быстро нам идти к целевой концентрации анестетика. Ну, здесь парадигма понятна. То есть, если мы идем слишком медленно, о чем говорил Сан Саныч, может у нас возникнуть гипнотический провал. То есть пациент может у нас, время пройдет от момента введения пропофола до достижения целевой концентрации, пациент может проснуться. С другой стороны, мы все знаем, побочные действия ангуляционного анестетика, все они вызывают гипотензию. Если мы слишком быстро пойдем к целевой концентрации, у нас будет выражена гипотензия. Поэтому с учетом большого эмпирического материала авторы пришли к выводу, что мы стремимся быстро, но чтобы нам за это ничего не было. Ну и с другой стороны, те слайды, которые сейчас показываю, они немножко некорректны. Конечно, когда мы сравниваем автомат и ручную работу, то, конечно, у каждого коллеги свой подход к достижению целевой концентрации. Кто-то меняет больше большим потоком пользуется, кто-то выставляет сразу большую концентрацию, кто-то там низкую концентрацию на большой поток. То есть, ну, возможно, единого какого-то подхода движения к целевой концентрации до сих пор не выработано. Поэтому, ну, все приблизительно общую схему понимают, каким образом. Поэтому здесь, конечно, сложно различие. Но, тем не менее, авторы задались цели. Здесь очень такой консервативный подход был мануальный достижение целевой концентрации. И при сравнении с автоматом выяснилось, что, конечно, автомат очень быстро достигает целевой, гораздо быстрее, чем при ручном управлении. Ну, что интересно, столбик слева, справа, прошу прощения, что при этом очень динамические показатели и в том другом случае оказались сопоставимы. То есть достаточно быстро достижение целевой концентрации не привело к выраженной гипотензии. То есть, ну, подтверждает, что алгоритм хороший, позволяет нам, в общем-то, обеспечить вход в анестезию очень быстро. То же самое, подобная работа, по новее 2017 года. То есть изучали, каким образом мы, немножко другой подход, конечно, мануальный, но я не буду его озвучивать, то есть, об этом можно бесконечно говорить. Но, что интересно, здесь видно, что вариация, концентратная анестетика, это черный столбик мануальный, серый столбик, это автомат, то, конечно, при использовании автомата гораздо меньше. То есть он гораздо быстрее идет к целевой концентрации, работает более точно, чем мы это делаем в ручном режиме. Но в данной работе авторы, что все-таки расход на анестетика у автомата получился чуть больше. Он гораздо быстрее достиг целевой концентрации, но к тому, что все относительно, потому как мы используем ручной режим. Ну, вот здесь заработало видео. Я не буду все демонстрировать. Здесь недавняя ситуация. Мы используем автомат на кардиохирургическом вмешательстве. Я про скорость анестетика. Здесь может быть заметно два квадрата нижних. Это плохо видно, прошу прощения. Но я озвучу тогда. Здесь немножко другой интерфейс. Это уже AIASIS 2. При включении автомата, в данном случае работали коллеги Desflurane, целевая концентрация была 4 объемных процента. Стабильная концентрация автомат достиг за 2 минуты 15 секунд. То есть очень быстро, конечно. Я хочу сказать, что скорость достижения также будет зависеть, конечно, еще от пациента. То есть чем больше пациентов, тем труднее прийти к целевой концентрации. Ну, здесь уже через 2 минуты 15 секунд, собственно, даже выровнялись и инспираторная, и экспираторная фракции анестетика. То есть очень быстро он решил проблему. С кислородом чуть подольше. Мы выставляем тоже 35% на выдохе. Понятно, что мы во время индукции анестезии мы используем 100% кислород, поэтому, конечно, время, пока аппарат экономит анестетик, поэтому он не включает большой поток, поэтому целевой концентрация кислорода идет чуть дольше. В данном случае за него порядка 4 минут, 4-4,5 минуты. Ну, честно говоря, тоже не очень долго. Ну, соседний слайд, я уже не буду показывать, что вот такая быстрая индукция, но не привела к катастрофическим, вазопрессоры здесь не применялись, ну и, слава богу, не произошло никаких катастрофических последствий с точки зрения гемодинамики. То есть этот вход в анестезию больная, в общем, перенесла достаточно хорошо. Вот здесь на верхнем мониторе с другого ракурса снимем. Второй аспект проблемы – фракция кислорода.
То есть, ну, понятно, что первым делом мы должны сказать, что вообще в истории анестезиологии гипоксия — это главный враг анестезиолога, да, и больше всего несчастных случаев произошло именно вследствие нарушения дыхания. Ну, и поэтому целевое, ну, сейчас это нам работать стало проще, у нас есть мониторинг, у нас другая система подачи газов, блокировки и так далее. Но раньше это было более критично. Но, тем не менее, всего этого мы боимся. И, более того, в условиях низкого потока, когда мы пытаемся экономить на анестетик, используя небольшой поток, небольшое количество входящего кислорода, может произойти какие-то изменения в потребности кислорода, и теоретически мы можем подать недостаточный поток кислорода и привести, что может привести к гипоксии. То есть, когда мы используем, особенно уже меньше потоки, меньше пол-литра, то есть мы должны за фракцией кислорода постоянно следить, чтобы не допустить гипоксемии. Здесь при такой работе как бы контур, ну, при использовании этой опции, что получается? Машина сама автоматически следит, что фракция кислорода на выдохе будет 35%, не меньше. То есть это, грубо говоря, запас от гипоксемии с резервом таким, что мы гипоксемию, конечно, машина не допустит. То есть она регулирует инспираторную фракцию потока, чтобы не допустить снижения фракции на выдохе, подчеркиваю, меньше 35%. Ну, меньше, ну, иногда 30, аппарат позволяет 25 даже выставить. Ну, вторая, как бы, вот, которую проблема любят обсуждать анестезиологи, это, конечно, о вреде гипероксии. То есть, ну, сейчас, раньше, как бы, основной фокус был на анестезиологии, что только не предлагали. Даже индукцию анестезии предлагали делать не 100% фракции, а там чуть ли не 50-40%. Ну, как бы сейчас, к счастью, вектор сменился. Понятно, что вред, теоретический вред от гипероксии гораздо меньше риски, чем от гипоксемии. Поэтому все-таки мы сейчас работаем рутинно, используем на индукции большие фракции, а потом уже как бы снижаем. Но тем не менее, вот одно из последних рекомендаций, что все-таки желательно использовать минимальную фракцию кислорода, которая позволяет нам достичь сатурации 94%. То есть это хороший тон, чтобы избежать вот абсорбционной ателектазы, другие механизмы повреждения кислородом легких. Ну, никто от них не отказался, все-таки хороший тон сделать это как бы... Да, ну и аппарат, конечно, четко поддерживает концентрацию кислорода, не нарушает никаких, быстро к ней идет, гораздо быстрее, чем мануально это работа. Более того, меня удивило здесь, это данная опция другого производителя, хоть и использую коллеги автомат, фракция кислорода, даже вот насколько наши отношения иногда бывают небрежные, что забывают коррекцию делать, оставляет 50-60 фракций, то есть, ну, так, если взять наши операционные, конечно, в среднем у нас, я посмотрел, в операционных фракция кислорода составляет 50-60%. Никто меньше не парится снижать, регулировать поток, считает, что это как бы ни к чему. Ну, стоимость, я повторять не буду, стоимость опции позволяет снизить стоимость анестезии только по одной причине. Мы уменьшаем поток. То есть в рутине, когда мы используем, мы тоже стараемся мануально использовать ручной поток, но всегда есть какая-то задержка в реакции, мы отвлекаемся, и поэтому получается чуть-чуть больше времени, когда мы используем большой поток. За счет этого, конечно, автомат выигрывает, потому что он работает не отвлекаясь, постоянно делает. Здесь не буду все видео показывать, это тоже АЯСИС 2, другая анестезия. Здесь что я хотел показать, вот мы включаем опцию, то есть вот в данном случае аппарат, у него даже при начале достижения концентрации поток не превышал 3 литров. То есть аппарат достигал концентрации на 3 литров. Конечно, при использовании такого даже низкого потока при достижении, ну, естественно, большая концентрация анестетика, чтобы быстро прийти к целевой. Но именно вот эта комбинация позволяет нам экономить анестетик и прийти быстро к целевой концентрации. Конечно, ну, вручную это, конечно, сделать гораздо более хлопотно. Ну и все остальные как бы вот публикации на эту тему, они как раз свидетельствуют. Вот это причина экономии, потому что ну, все-таки человек не может так четко выполнять порядок действий, чтобы обеспечить экономию концентрации анестетика. Вот приблизительно эти все цифры относительные, там доллар, 2, ну, в час где-то экономится на использовании анестетика. Если как бы у нас есть возможность снизить еще поток, экономия концентрации анестетика может достигать гораздо больших значений. О чем вот есть вот работа, в данном случае это аппарат другого производителя, когда обеспечивает работу при потоке там 100 мл, 120 мл. Ну, и есть кандидатская Вера Ивановна Горбин, которая в МЧС работа была опытная, тоже подтвердила, что все-таки автомат у нас существенно экономит ингаляционную анестетику.
Более того, провокационная работа, что алгоритм немножко отличается. В данном случае, естественно, GE оказался чуть лучше, чем Macit. Все это, ну, тоже небольшая разница, но тем не менее, как бы, ну, суть одна. Да, и вот алгоритмы дорабатываются, и в данном случае как раз это уже другой производитель показывает разницу между различными вариантами программы. Но я не об этом хотел сказать. Но общий тренд говорит, что скоро, в очень ближайшем будущем, конечно, неизбежно, что мы откажемся от ручного управления ингаляционной анестезией. Всем этим будет аппарат. Насколько эта технология сейчас уже быстро внедряется, пока это только в основном на флагманах, но в ближайшей перспективе, конечно, мы, скорее всего, откажемся от ручного управления подачи анестетика. То есть у нас какие-то опции останутся, мы можем будет делать коррекцию, но вручную как бы в этом смысле нет. Ну и как раз вот последний ряд слайдов также покажет, что, конечно, автомат вот здесь неоспоримо выше, что вот сравнит количество установок в ручном режиме и автомата. Все публикации говорят, конечно, с использованием автомата. Данные тоже относительно, потому что кто как любит устанавливать, ну, и так далее. Но общий смысл, что, конечно, у автомата неоспоримое преимущество, то есть гораздо меньше моя задача. Ну, классическая ситуация, мы делаем индукцию, включаем автомат. Если мы работаем в режиме, то очень часто мы забываем вовремя сделать коррекцию и так далее. Это самый такой драматический момент, потому что в этот момент у носилога очень много других дел. Это вот, ну, постоянно не приходит. Конечно, автомат такого не допускает. И за счет этого экономия и обеспечит, конечно, безопасность анестезии. Ну, кстати говоря, технология только недавно была одобрена FDA, буквально в 2022 году. Сейчас она вот совсем легальный характер, наверное, это увеличит ее распространение. Ну и в заключение, вот я вам хотел сказать, что это в первую очередь преимущество автомата, что он упрощает управление анестезией. Ну, то есть, и все остальные опции тоже, конечно, хороши. А вторая, очень главное, то есть она предотвращает развитие гипоксемии. Спасибо за внимание.